Для тех, кому не очень удобно или считает, что онлайн-консультация недостаточно, ко мне всегда можно записаться на очный прием. Принимаю я в центре Москвы, Центр патологии речи и нейрореабилитации. Это улица Никола-Ямская, дом 20. Запись как через Директ, так и через колл-центр Центра патологии речи. Если у вас есть какие-то вопросы, пишите. А вы чаще что используете? Директ врача или все-таки телефон колл-центра? Напишите.